Добрый день. Сегодня на ремонт пришел, или скорее всего, можно сказать, вернулась Mercedes E220 2.2 дизель. После почти можно сказать капремонта, потому что поршневая остался, та старая, на шлифовку все это отвезли. Ребята говорили, что все в норме, можно поставить обратно. Кольца поменяли новые. То есть в этом случае я не могу сказать, что тут все в капремонт. Даже и сам хозяин, бывший моторист, говорит, что это поставь обратно, это поставь. Ну, знакомый не мог ему это самое, как говорится, не мог, ну, попросил человек, ну, хочешь так, на тебе так, но не знаю, какие результаты будут. Он говорит, все будет нормально, я отвечаю. Ну, сейчас как бы он претензий не имеет. Короче, после где-то 10 километров езды, 20 максимум, появился стук. Ну, вернулся обратно, посмотрели, думаю, может, гидрик клинили. Он говорит, дай покатаемся еще, посмотрим, исчезнет, не исчезнет. То есть на холодную он большой стук есть, на холодную. Когда греется, уменьшается этот звук, а иногда бывает, что почти исчезает. То есть звук металлический, и он не ровный, не постоянный, да. То есть сначала с холодной до нагретой он не постоянный звук. Он меняется. Вот. А особенно вот когда холодная, первый запуск, особенно тогда вот чувствуется этот очень, слышно очень хороший металлический звук. Человек катался так, ну, был у других специалистов, поменяли форсунки и так далее. Сейчас я не могу его завести, потому что те, у кого был хозяин и поменял форсунки, на третьей форсунке они перестарались. И болт, который держит форсунку, они перестарались, когда сделал затяжки. И вот уже видно сама резьба на болт. И форсунка скачала оттуда с третьего цилиндра. Вчера он привез ко мне эту машину. Говорит, дай разберем, что надо, сколько надо, дай разберем. Все это самое. Узнать, где этот стук и где этот стук. Вот. Где этот стук и сделать. Да и заодно уже и сама резьба, где держит форсунку, надо делать. Уже. Вот там видно, рядом с форсунки. Еще хотел сказать, что этот мотор, когда разобрали, он клинил. По часовой стрелке. Я не мог крутить, чтобы найти, ну, ставить на точки, верхняя точка на ОТ, на коленвал, распредвалы, я не мог его ставить. Сняли двигатель, сняли поддон в первую очередь, и там балансир, клинил балансир, вкладыши на коренные все были красные, уже все стерся там, да не могу. Насос, его родной насос, он был забит, этот стружка. Насос обратно ставили новый, теплообменник, по мере возможности, что мог взять с хозяина, я ставил обратно.
Цеп новый, насос масляный, правда, что он контрактный, то есть не контрактный, а не оригинал. Да, не оригинал, но ставили обратно. Другой новый. Бэушный хороший не нашли, вот, ставили новый, но не оригинал. И вот где-то 10-20 километров он начал стучать. И вот с этим стуком он катался где-то 3000 километров. Да. Посмотрели в фильтр масляный, сняли, посмотрели, стружка нету, но стук есть. И он не четкий, он не конкретный, да, один стук, один звук, он меняется. Я не знаю, не могу сказать, от чего он меняется, этот звук. Масляные форсунки ставили новые, проверил с пистолетом вакометром, держит, не держит. Вот здесь хотел как сделать заметку насчет масляных форсунок. Если есть вакометры, то проверяйте, ребята. А то вот я пошел в магазин, проверял, и где-то 5-7 форсунки отбраковал магазину. Они так смотрели на меня, как будто я первый раз, только я первый раз вот пришел с вакометром для проверки перед покупкой этих форсунок. Хорошо, я сейчас, так как сломали резьбу болтодержателя форсунок, я сейчас хочу, чтобы снять головку. Да, будем снимать головку для того, чтобы все это восстановить обратно. И еще хотел сказать, мы мерили давлению в масле, на масле. Вот сейчас. Вот надо снять эту пробку для проверки давления масла на Mercedes. Ставить там манометр. И, короче, хотел сказать, что на холостых 90 градусов мотор гретый, все нормально. 0 давления. 0 давления. Если дать 2000 оборотов, он поднимается до 3 атмосфер. А так на холостых он ничего не держит. И так как он со старым перед разборки двигатель первый раз вот не было давления, я думаю, что стирались пастель на распредвалов. Я думаю, и отсюда есть и этот металлический стук. Думаю. Но я буду разобрать. И от чего этот стук, я так и не понял. Но я думаю, что найдем. Найдем и покажу и вам.